Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Владимир, и сегодня мы с вами постараемся понять, откуда же доносится свистящий звук во время езды на автомобиле Renault Captur с объемом двигателя 1,6 литра и вариаторной трансмиссией. Мы с вами поговорим, что может быть причиной, установим непосредственно проблему, касается ли это всех двигателей линейки автомобиля 2 литра и 1,6 или же только 1,6 литра, и попытаемся с вами разобраться, как устранить данную проблему. Поехали! Итак, сразу справочно хочу отметить, что автомобиль у нас переднеприводный, 1,6 литра объем, вариаторная трансмиссия. Первоначально, когда начал появляться звук, особенно свистящего такого характера во время движения, первые, скажем так, вообще мысли о том, откуда он появился, конечно, это был вариатор. Но по данному вопросу я уже подъезжал к дилеру, мне сказали, что вариатор, в принципе, звуков никаких не выдает, да, там есть, сами мы все прекрасно понимаем, что ременные передачи есть, установлен ремень, но в любом случае в вариаторе никаких проблем, что касается звука, быть не должно, в принципе их нету. Далее, скажем так, вот даже сейчас автомобиль немного я прогрел специально, именно чтобы наверняка услышать этот звук. Четко вот сейчас можно понять, что звук идет именно из моторного отсека. Он идет примерно по правую руку, то есть с правой стороны. Это быстрее всего ремень генератора или все, что связано с ним, потому что звук именно идет от движущегося механизма. Это не колеса, это именно со стороны моторного отсека. Вот. В любом случае, я уже прочитал довольно много отзывов и комментариев от автовладельцев такого же Renault Captur с объемом двигателя 1,6 литра. Все как один утверждают, что это именно проблема в ремне генератора. Значит, дело в том, что конструкция автомобиля именно с объемом двигателя 1,6 литра, почему именно я подчеркиваю неоднократно этот двигатель, что почему-то производитель решил, скажем так, не устанавливать такую довольно важную, на мой взгляд, деталь, как виброгаситель, или он называется правильно, ролик виброгасителя ручейкового ремня генератора. Вот. И дело в том, что, исходя из того, что здесь ролика этого нету, во время движения, особенно на, скажем так, не прогретую до определенной температуры силовой установки и вообще самих узлов, происходит, во-первых, повышенная вибрация, это ощущается, особенно когда мы открываем капот, подходим к моторному отсеку, и идет свистящий звук со стороны вот именно самого ремня. Таким образом, проблема именно заключается в том, что нету здесь ремня виброгасителя. То есть идет напрямую, ремень крутят только два основных шкива и, в принципе, больше как таковой ничего. Почему решено было так производителям сделать? Ну, я не знаю. Удешевление, конечно, удешевлением, но в любом случае, на мой взгляд, это большая оплошность вообще производителя. Что касается двигателей с 2 литрами, то там проблема, скажем так, немножечко другая. Там стоит определенного типа виброгасителя. Его назвать, конечно, тяжело виброгасителем. Он как бы такая планка, в виде планки. Эта планка, она подавляет вибрацию чрезмерную и появление посторонних звуков от этого узла. Поэтому в любом случае с двигателя 2.0 они чуть более доработаны, чуть более лучше в этом плане. Ну вот 1,6 литра решили таким образом производители удешевить и убрать, как им показалось, ненужный механизм виброгаситель. Поэтому все, кто сталкивается с этой проблемой, сразу же в первую очередь, как правило, они думают, что это вариатор. У тех, у кого вариаторная трансмиссия, те, у кого механика, тут как бы сразу идет понятие, что это именно со стороны моторного отсека. Вот, поэтому, как и все остальные, я тоже подумал, что это вариатор. Но оказалось, что нет, вариатор, он совсем никакой роли не играет. Да, он может гудеть. Опять же, если он сильно гудит, значит проблема с вариатором. Значит, надо обращаться, если машина гарантийная, к дилеру, решать проблему. А если не гарантийная, то в любом случае придется, конечно, быстрее всего производить довольно дорогую диагностику и, возможно, дальнейший ремонт этого узла. Поэтому в любом случае, если вы слышите свистящий звук во время езды, особенно вот вы прогрели минут 5, начали движение, скорость это у вас 10 километров и выше, как правило, до 60, выше 60 этот звук пропадает. Вот сейчас можно слышать, что происходит, идет небольшой свистящий звук, вот именно как раз с правой стороны, двигатель еще не дошел до рабочей температуры, и
Почему так получается, причем здесь как бы ремень генератора, я не знаю, но вот такое интересное совпадение, что именно на холодную непрогретую машину. Как правило, когда машина прогревается, примерно после 15 минут езды, я засекал для себя, звук со стороны ремня, он плавно проходит, но не проходит до конца. То есть в любом случае звук не исчезает полностью. Он будет, но просто менее будет слышен. Поэтому, ну, опять же, повторю, что это не гарантийный случай, это не является неисправностью. Ну, конечно, на мой взгляд, это не неисправность, но это недоработка, это явно недочет производителя. И, как говорят дилеры, это конструкторская особенность автомобиля. Поэтому в любом случае нам придется с ней мириться. Ну, или не мириться и доказывать свою правоту. Но, к сожалению, правоту свою будет безумно сложно доказать в данной ситуации, потому что однозначно сказать так, что это заложено уже в техническую документацию на автомобиль, поэтому однозначно, ну, скажем так, виноваты будем и в любом случае мы, поэтому придется нам просто терпеть. Вот. Что касается самого ремня генератора, то скажем так, по отзывам владельцев многих этого автомобиля Renault Captur с 1.6 двигателем, многие замечают, что после первой смены ремня на 60 тысяч километров пробега звук становится немножко меньше, даже на непрогретую машину. Ну, опять же, у нас пробег пока составляет около 8 тысяч километров. Сказать о том, что будет у нас, сложно, пока еще довольно рано до этой замены. В любом случае, конечно, хочется себя отметить, что, ну, на мой взгляд, производитель действительно как-то не досмотрел вот за этим вопросом. Почему так было решено сделать, я не знаю. Я много перелопатил информации, просмотрел сайтов, нигде ничего конкретного я не нашел. Зачем было убирать виброгаситель? Хотя бы поставили планку, как в двигателе 2.0. Но было решено производителем полностью убрать этот механизм вообще из системы. Поэтому вот такая ситуация. Сейчас мы с вами более наглядно на рабочий двигатель попробуем прислушаться, посмотреть под капотом именно на звук свистящего характера со стороны ручейкового ремня генератора. Поехали! И как нам все-таки удалось установить, проблема заключается совсем не в вариаторе, заключается именно она в моторном отсеке. То есть сам звук, скажем так, доносится именно из моторного отсека. С правой стороны моторного отсека, именно от ремня, ручейкового ремня или ремня гидроусилителя, как он называется в народе. Сейчас объясню, в чем проблема данного звука. Да, действительно, проблема в основном возникает только на двигателях с объемом 1,6 литра. Двигатели с объемом 2 литра, в принципе, как таковой, данной проблемы лишены. Ну, скажем так, им повезло больше. Значит, в чем заключается проблема? Дело в том, что любой ремень, в том числе и ручейковый, он снабжен определенными роликами, натяжителями, планками, виброгасителями и, скажем так, прочими элементами, которые необходимы для функционирования этого элемента или, скажем так, расходного детали силовой установки. Дело в том, что ручейковый ремень именно, скажем так, в комплектации, который идет с двигателем 1,6 литра, он лишен ролика виброгасителя. То есть ремень, скажем так, благодаря тому, что производитель удешевил, ну, скажем так, стоимость силовой установки, удешевил он за счет ролика виброгасителя. То есть он здесь напрочь отсутствует. В связи с тем, что его здесь нету, гашение колебаний как таковое здесь не происходит. То есть до определенного момента, пока автомобиль находится, скажем так, не в оптимальном температурном режиме, то есть он пускай и прогрет на месте, но в движении, скажем так, силовая установка еще не дошла до определенных кондиций, происходит звук. Звук происходит именно вот от самого ручейкового ремня. Идет свистящий звук, то есть ремень получается, вы можете даже, я постараюсь показать. Дело в том, что моторный отсек у Captur довольно, скажем так, ну, не очень все здесь продумано, особо подлезть к некоторым узлам довольно тяжело. Все сделано как-то очень плотно, компактно друг к другу. Ремень, когда работает, вы можете даже видеть, он сильно вибрирует, то есть происходит сильная его вибрация, потому что сглаживание колебаний как таковой у силовой установки не происходит, потому что, опять же, нету ролика виброгасителя. Поэтому за счет того, когда узел еще не прогрет, идет
довольно сильный свистящий звук. Причем звук возникает где-то от скорости примерно от 10 до 60 км в час. Если мы даем скорость выше 60, звук, как правило, исчезает. Вот. Ну, в принципе, затем в дальнейшем, когда автомобиль находится в прогретом состоянии, вот сейчас мы немного проехали, двигатель уже дошел до оптимальной температурной кондиции, и звука как таковой уже нету, есть только небольшая вибрация. Вибрацию можно довольно неплохо ощущать, достаточно просто дотронуться даже до самого кузова, дотронуться до непосредственно ближайших узлов, которые идут к ручейковому ремню, и вы сразу же почувствуем чрезмерную вибрацию от деталей. Дело в том, что довольно это, конечно, немножко не продумано. На мой взгляд, что не те узлы производитель решил удешевить. Как бы виброгаситель все-таки он ставится даже на самых бюджетных автомобилях, причем по умолчанию, но здесь почему-то производитель решил лишить силовую установку этого элемента. Поэтому если вы столкнулись с таким же свистящим звуком во время движения, во время начала движения вашего, не волнуйтесь, проблема не в вариаторе, проблема именно находится, скажем так, в ручейковом ремне, в детали, которая называется виброгаситель, который, точнее, отсутствует. Поэтому в любом случае волноваться не стоит. Но в любом случае, конечно, это, на мой взгляд, негативный момент. Да, возможно, некоторые современные производители уже начали отказываться от роликов виброгасителя, но в любом случае, на мой взгляд, такой узел, он очень важен. И особенно он важен в том плане даже, что не звук, а именно он гасит саму вибрацию. Вибрация здесь довольно ощутима, очень ощутима. Причем работа самого ремня, она очень хорошо слышна, если ближе, скажем так, наклониться и послушать. Очень громко работает ремень, потому что, опять же, нету именно специального узла в виде ролика виброгасителя, который сглаживает как звук, так и колебания вибрационные. Поэтому в любом случае вот такой вот нюанс, и с ним приходится в любом случае автовладельцам Renault Captur с объемом двигателя 1.6 литра мириться. И в заключение нашего небольшого видео касательно появления звука во время езды со стороны моторного отсека, хотелось бы, конечно, от себя лично отметить, что я все понимаю, что современные производители максимально пытаются удешевить стоимость автомобилей, доводить их до определенной кондиции ценовой, но в любом случае, зачем же так все-таки издеваться над покупателями? Дело в том, что, на мой взгляд, Renault Captur, да, он и так довольно сильно удешевлен в плане сборка, да, сборка отечественная, российская, лакокрасочное покрытие, оно просто никакущее, по крайней мере, то, что я вижу после эксплуатации автомобиля, скажем так, вот сейчас, когда наступил апрель, по истечении зимних месяцев, ужасно, все в царапинах, все в сколах практически, капот весь, 6 сколов я только насчитал, вот буквально вчера рассматривал капот, крылья, все довольно сильных царапинах, причем царапины идут как от попадания песка, то есть вот именно от этого, то есть это не щеткой сделано, это уже четко установлено. Был я в Автокаско, мне уже специалисты основательно посмотрели, все, качество лакокрасочного покрытия признают все, даже дилер наш, что оно крайне низкого качества. Причем это также касается, есть два вида лакокрасочного покрытия у Renault Captur. Это автомобили базовой комплектации Life и Drive, базовые и средние, да. У них идет обычный цвет не металлик, и комплектация Style, которая у нас, она идет металлик. Как бы считается, что металлик, оно покрытие чуть толще. Хотя, скажу вам честно, что ничем оно не отличается. Точно такое же, если вы рассматриваете чисто по поводу цвета именно металлик, докупать ли эту опцию у дилера, я вам сразу скажу, не стоит, не выбрасывать эти $400-500 США в эквиваленте, лучше их сохраните для семьи, потому что смысла в этом никакого нету. Лакокрасочное покрытие отвратительное. Далее, но удешевляют пластик, скажем так, многие элементы салона, кузова, да, но зачем же издеваться было так над ручейковым ремнем, да, в принципе, ремень пускай и не основной, да, здесь в любом случае цепь основная, цепной двигатель, но в любом случае, зачем убирать виброгаситель? Для того, чтобы создавалась дополнительная вибрация, чтобы получался непонятный звук, чтобы потом из этого звука покупатели ездили постоянно к дилеру и трепали себе нервы ему, я этого не понимаю. То есть, я все понимаю, что, допустим, можно
облегчить вес некоторых деталей, заменить их аналогичными, допустим, собственного там отечественного производства вместо французских или японских, ниссановских, да, но убирать полностью элемент, который, в принципе, играет довольно важную роль в гашении колебаний, в уменьшении вибрации и звука, я не понимаю. Поэтому в любом случае, конечно, осадок остается. Те, кто столкнулись с похожей ситуацией, в любом случае, ну, конечно, не паникуйте. В любом случае, проблему никак не решить. Дилер тоже эту проблему не решит. Это конструкторская особенность, как любят дилеры подчеркивать в своих ответах. Поэтому в любом случае стоит только смириться с данной проблемой. Более подробный обзор тест-драйв автомобиля вы можете найти на наших сайтах bazlight.ru и avtoblogcar.ru. Ссылки на сайт будут под видео и под описанием. Если у вас есть вопросы, предложения и пожелания, вы всегда их можете прислать нам на наш YouTube канал или на наши сайты. Мы обязательно их рассмотрим и ответим. Большое спасибо вам за внимание. Всего вам доброго. Берегите себя и удачи вам на дорогах.